На вдохе поднимаем правую ногу, распрямляем ее, в то же время поднимаем обе руки вверх. Делая движение перед тазом, заводим руки назад. На выдохе снова делаем полукруг руками и сгибаем колено. Теперь с левой стороны. На вдохе поднимаем левую ногу одновременно с полукругом рук. На выдохе возвращаемся в исходное положение. Так это